Господа Ока и Сонгайла, я прошу вас как-то кратко дать оценку тому, что произошло сегодня в Советске, и что вы можете сообщить своим согражданам, своим избирателям в Литве? Šiandien mes Lietuvos Respublikos Seimo nariai Gintaras Songaila ir Kazimieras Uoka dalyvavome Tilžėje, Sovetske, apskritam stale, kur buvo susirinkusių opozicinių partijų, visuomeninių organizacijų atstovų apvalus stalas, kur buvo kalbama apie Baltisko atominę elektrinę. Ir buvo keli pranešimai ir specialistų, ir žaliųjų organizacijų. Ir mes gavome daug labai svarbios informacijos apie tą nusikaltimą, iš esmės, kuris planuojamas čia netoli Ragainės, Nemano. Ir tas nusikaltimas pasireiškia ypač to, kad vyksta įvairūs darbai be projekto, be inžinerinių, ekologinių tyrimų. Ir faktiškai, kaip sužinojame, remintis sufalsifikuotais dokumentais. Tai mes supratome, kad čia vietinė visuomenė kels šitos dalykus į viešumą, kovos, kad sustabdyti šitą projektą. Manau, kad mes grįžę į Lietuvą plačiau paskleisime tas žinias, kur čia sužinojome. Man buvo nauja tai, kad vietinės visuomenės žmonės praktiškai 80% yra prieš šitą projektą ir buvo žmonės iš Gumbinės rajono, iš Lazdynų rajono, iš visų kaiminių rajonų. Yra žmonės, kurie gyvena šalia statybos, taip kad visuomenės pasipriešimas tikrai yra. Dabar vyksta teismai dėl galimybės surengti referendumą dėl šios statybos. Linkiu sėkmės Karaliaučiaus krašto žmonėms laimėti tą teismą ir referendumą surengti. Ir dar naujai išgirdau, kad šita statyba yra tiesiai po tarptautinių oro liniją. Tai yra nuolat čia skraido lėktuvai virš šitos vietos į Peterburgą, kitur iš vakarų šalių. Ir statyti tokią statybą po oro liniją, tai niekur pasaulyje tokios praktikos nėra. Nes teroristam tai yra idealus atvejis surengti. Taip kad linkiu Karaliaučiaus krašto žmonėms laimėti šitą kovą. Как вы считаете, у калининградской общественности есть шанс остановить это преступное строительство? В мире очень много таких станций, которые начаты строить и незаконченные. Их десятками насчитывается. И довольно много таких, которые уже построены, запущены и остановлены. Я думаю, это строительство связано с политической властью нынешней в России. Эта власть когда-то сменится. И этот проект отменится тоже. Вы тоже так считаете? Я думаю, что правда навсегда побеждает. Не сразу, может быть, а правда тут ясна, что это, как говорилось, афера, но если афера уже реальностью становится, то это преступление. И нужно сказать так, что если эту правду сделать так, чтобы люди узнали ее, то тогда она и побеждает. Спасибо вам, что вы это помогаете делать. И новое еще было то, что, оказывается, даже не определились, какой реактор ставить, или российский, или французский. Так как можно строить атомную станцию, не определившись, какой реактор ставят? Это вообще бессмыслица. Ну и, конечно, технически разные вещи, что этот проект никак не согласован с энергетической системой Калининградской области. Это мы понимаем, это была проблема и в Литве. И, то есть, если строить такую атомную станцию, то нужно также построить и новую систему энергетическую в Калининградской области. А где эту электроэнергию девать, никому не ясно. Я недавно встречался с немецким амбассадором в Литве, спросил, собирается ли Германия покупать. Он сказал четко, что мы не будем покупать, этого не советуем ни полякам, ни литовцам, и это строительство не ведет никуда, это ясно. Ведь в Европе есть такие тенденции не покупать электроэнергию определенной формы генерации. Да. В Германии народ пошел уже так далеко в сторону экологической энергии, что они в принципе не согласятся использовать атомную энергию.
импортную. Свои закрывают, импортные не хотят. Литовские граждане нам помогут? Ну, мы Калининградцам. сказали свое мнение в референдуме. Это, наверное, такой пример, чтобы это обсуждалось и в наших соседей. Я даже думаю, что эти все 3 электростанции, ну, проекты и в Висагинас, и в Беларуси, и здесь, это кто-то один придумал. То есть это как кто-то, который хочет сделать, нехорошее дело, так скажем, но преступление это преступление, да, много денег уйдет, много безопасности проблемы есть, но вот это такая нагадать, да? Нагадить, да. Вот кто-то замыслил вот атомную энергетику тут сделать как зоны рассвета атомной энергетики, тогда как во всем мире процесс обратный. Закат. Да. Не бывает беды без добра. Когда мы пересилим все эти проекты, наверное, народы Литвы, Беларуси, Калининградской области станут ближе и пойдут в будущее уже добрыми соседями.